Мое сердце не стучит уже, как прежде, не торопится куда-то опоздать, не боится потерять надежду и не просит ветер счастье отыскать. В нем давно скрижали от тоски затерлись, и слезами смыло прошлого следы. Затянулись от обиды жгучие раны, и на месте их в нем выросли мечты. И душа теперь не мечется, как прежде, в поиске тревогу чем унять. Тихой гаванью пришло в нее смирение, помогая сердцу не спеша стучать.